Понеділок, 17 червня, на оперативній нараді виконкомі Віктор Ізергін звітував про санітарну епідеміологічну ситуацію в місті. За прошедші п'ять місяців з 3 мая по 14 юня в місті зареєстровано 11 випадків кишечної інфекції по предварительним діагнозам. Ну в структурі це було сім зрослих і четверо дітей. Посещающие детские учреждения было двое, неорганизованных двое. Значит, групповых и вспышечной заболеваемости в детских дошкольных учреждениях не зарегистрировано. То есть инфекционная заболеваемость по кишечным инфекциям регистрируется. Она характерна для данного периода года. Но обращает на себя внимание, ну, по острым респираторным инфекциям 633 случая, это идет в пределах тоже контрольных уровней, э, обращает на себя внимание э, увеличенное количество укусов, как домашними животными, так и бродячими. То есть за этот период было э, значит, 36 человек пострадало от укусов домашними животными и 24 человека от укусов бродячими животными. Но всем пострадавшим оказывается курс антирабических прививок, Поэтому, конечно, усилить работу по усыплению, особенно бродячих животных, необходимо. Так как я уже и на оперативке говорил, тут надо, чтобы была альтернатива. Или лечить от укусов людей, или все-таки следить за численностью бродячих животных. Так как пока нет приюта для их содержания, необходимо, конечно, осуществлять работу по их усыплению. По туберкулезу зарегистрировано 5 вновь выявленных случаев туберкулеза. Из них 3 случая бациллярные, то есть с выделением туберкулезной палочки, в том числе один пенсионер. Значит, по структуре эти случаи выявлены у социально неблагополучных людей по годам. Это значит 43 года, 46 лет, 76 лет, 34 и 49. Поэтому значит, в очагах назначен, проведены все противоэпидемические мероприятия. На сегодняшний день всего на учете в городе состоят 34 очага бацеллярных больных, из них 86 контактных и в том числе 17 детей. Все подлежащие подлежащим проводится профилактическое лечение. Но ну, мы проанализировали работу по флюрообследованию на предприятиях. За полугодие эта работа выполнена, поэтому по флюрообследованию работа проведена на должном уровне. Ну, конечно, видите, по структуре болеют в основном социально неблагополучные люди, поэтому, естественно, влиять на их уровень, это только своевременно выявлять, а выявляемый у них туберкулез только при их обращении. Когда они обращаются за медицинской помощью по другим видам заболеваний, это в основном по заболеванию легких и верхних дыхательных путей, тогда и проводится флюрообследование, их выявление и изоляция. По разделу гигиены детей и подростков в городе на сегодня работает 5 городских лагерей. Они все были открыты комиссионно. Значит, завтра 18 числа заканчивается пятая смена и будут, будет работать вторая смена. Все необходимые мероприятия по обследованию обслуживающего персонала, персонала пищеблоков, проведение санитарного минимума, отбор проб питьевой воды, то есть вся необходимая работа была проведена. Значит, закончился учебный год, и сейчас уже мы согласовали планы задания по подготовке всех учебных заведений к работе в новом учебном году. Поэтому вся необходимая работа проводится. По разделу гигиены питания, конечно, очень серьезное мероприятие было то, что проводились, как называется, неофициальная часть выпускных вечеров. Мы согласовывали по всем нашим учебным, вернее, по всем нашим кафе, ресторанам э, меню. Исключали все такие пидзначимые блюда, которые могут привести э, к осложнением. Ну, за исключением бара Элит, который находится под Зержинского, места были согласованы. Ну и, как обычно, на второй и на третий день. Мы ведем особый контроль за работой инфекционного отделения. Слава Богу, никто ни из родственников, ни из родителей, ни из детей не поступили в инфекционное отделение. Ну, условия соблюдались, но тем не менее это организованные мероприятия, большое количество детей, родителей, поэтому вся работа была проведена. Но, обращая внимание, мы направили на имя начальника ОВД письмо по работе стихийной, по ликвидации стихийной торговли. Сейчас, конечно, она процветает в связи с тем, что сезон и овощей и фруктов начался в полном объеме. Поэтому на эту работу необходимо обратить внимание. По работе оздоровительной компании. Я хочу сказать, хотя у нас в городе, как я сказал уже, уровень инфекционной заболеваемости по кишечным инфекциям находится на уровне контрольных уровней, но тем не менее на Украине мы получили письмо с Главного санэпидуправления. Начался подъем острых кишечных инфекций. Причем начались не просто подъем, а вспышки. Они зарегистрированы уже в городе Киеве, Волынской, Житомирской, Херсонской области и в месте Именно среди сотрудников и детей детских дошкольных учреждений. Поэтому работа эта находится на особом контроле. И, естественно, детки наши должны не только отдохнуть, и набраться сил, но, естественно, быть здоровыми, прежде всего, оздоровиться и Прийти домой здоровыми по разделу коммунальной гигиены. Значит, 13 июня э, совместная комиссия экологи, депутатская экологическая комиссия э, с, с нашим представителем мы проезжали и проверяли работу э, кладбищ, которые у нас находится на территории города. Но ну, это, я так называю, Кулиновская, Веселая Ивановская, Водобудская. Ну и даже мы заехали на улицу Ульянова. Это, правда, очень старое кладбище, но там осталось еще несколько оградок, крестов. Ну, там оно внутри жилого сектора. В принципе, никаких там по Ульяновскому кладбищу нету замечаний. Значит, по другим кладбищам, конечно... Мы повторно уже объезжали и депутаты, была составлена справка, я хочу сказать, о неудовлетворительном санитарном состоянии всех наших действующих кладбищ. Это и Кулиновского, и Весело Ивановского, и Водобудского кладбища. То есть остался мусор, даже еще с родительского дня не вывезенный мусор, не покошена трава, то есть кладбище находится не в неудовлетворительном санитарном состоянии. 15 числа, то есть в эту субботу, был городской субботник. Ну, сейчас мы проводим объезд территории и доложим по итогам этого субботника. Но ну, я обращаюсь ко всем руководителям. Ну, было сказано, во-первых, надо провести покос сорняков и уборку территории по закрепленной территории и до субботника, естественно, в субботник. И если сейчас кто-то по каким-то причинам эту работу не доделал, то я обращаюсь к то, что нужно доделать, так как мы будем составлять справку, докладывать в руководство исполкома и, естественно, принимать соответствующие меры. Так как экологическая обстановка это наше с вами здоровье, и так как есть решение сессии, необходимо, чтобы территория была проведена в нормальное состояние. Володимир Тунда проінформував про роботу смсч 9 За травень місяць проліковано у стаціонарі 696 осіб, з них 30 сільських мешканців. Виконано операції умови стаціонару 668, з них сільським мешканцям 14. Народився 51 малюк, в тому числі троє з них вдома і 25 з 51 це з інших місць. Відвідувань до лікарів поліклініку для дорослих складає 16 890 в дитячу поліклініку 8 256. Всього було відвідувань в амбулаторно-поліклінічні заклади 33 688. Проліковано в денному стаціонарі 136 дорослих та 43 дитини. Виконано виїздів бригадами. Відділення швидкої медичної допомоги 1177, в тому числі у сільській місцевості 11. З них з прибуттям бригад до 10 хвилин у місті 1171 або 99,5% у сільській місцевості з прибуттям до 20 хвилин 11, тобто 100% Виконано виїздом бригадою невідкладної медичної допомоги 625. Витрачено паливомастильних матеріалів для потреб відділення ШМД на загальну суму 12 715 гривень 80 копійок, в тому числі за рахунок благодійних внесків 4901 гривня. Для надання невідкладної медичної допомоги 6063 гривні 20 копійок, в тому числі за рахунок благодійних внесків 2 111 та 20 копійок. Отримано благодійних внесків на суму 4 тисячі 640 гривень. Міський відділ міліції надав інформацію про криміногенну обстановку в нашому місті. Жолтовоцький градський отділ обратилися заявленнями і повідомленнями 400 громадян про кражі, про головне правонарушення. По повідомлення реєстрації кримінальних. про правонарушение. Это грабеж 186, часть 4 штуки. Кража 185, 107. Мошенничество, статья 190, 13. Мне бы хотелось остановиться на мошенничестве. Сейчас в городе Желтой воды уже Виталий Владимирович выступал в телефонном режиме. Люди, представляясь работниками милиции, представляются работниками милиции и вымогают деньги. Деньги – большие суммы. Как бы сказать... За выручение ситуации своих близких родственников, в которую они попали. Я еще раз обращаюсь к гражданам. Не верьте никому. Сразу звоните на 102, дежурную часть Желтоводского городского отдела. По телесным повреждениям обратилось 60 человек. Это различной степени тяжкие телесные повреждения. Повреждение имущества 13, незаконный оборот наркотических, наркотических веществ 4, незаконное обращение с оружием 5, внезапная смерть и выявление трупов 56. До Единого реестра досудовых расследований зарегистрировано 256 материалов. Это же по тем же всем перечисленным материалам, которые я выше указал. В этот период по 144 материалам приостановлено и списано в дело из этих 400. То есть составлено административных протоколов, это 9 штук. В общем, блоком Министерства общественной безопасности составлено 179 материалов за май месяц. Я назову основные критерии: это 44 незаконный оборот наркотических веществ 1, кража мелкая кража чужого имущества 2, 178, 178 распитие спиртных напитков в общественных местах 80. Чоловік привлечено к адміністративной ответственности. Нарушение адміністративного надзору составлено два адміністративных протокола. Ну, в общем, как я сказал, 179 граждан привлечено к адміністративної відповідальності за май місяць. Начальник ЖРЕО Анатолій Шев'яков доповів про роботу підприємства. По експлуатації жилого фонду за счет період заявок поступило 1462. Единицы по систем, э, системе отопления 164, холодному водоснабжению 478, по канализации 168, по кровле 284, по электроснабжению 262, единицы по фасадам 106. Заявок в аварийную службу поступило 633 единицы. По холодному водоснабжению 225, по канализации 303, по электроснабжению 105 единиц. В целом выполнено 2057 единиц, что составляет 98,2%. Прочищено канализационных сетей 4488 погонных метра. Заменено по текущему ремонту 163 погонных метра систем тепловодоснабжения по 58 адресам. Выполнен текущий ремонт рулоны кровель 2510 метров квадратных по 18 адресам. Подготовка к зиме. Выполнена промывка систем отопления на 87 домах из 130 по плану. Опрессована система отопления на 114 домах из 436. Подготовлены элеваторные узлы 133 из 772 Единицы. Значит, работы в этом направлении продолжается. По лифтовому хозяйству 161 лифта 12 в 12 длительном простое. Требуют капитали ремонта 6 по текущему ремонту. Работы ведутся. В ближайшее время лифты будут работать. Выполнен ямочный ремонт асфальтобетонного покрытия. 1438 метров квадратных на сумму 300 и 80 тысяч гривен. Это улица Петровская, Гагарина, Советская, Франко, Кропоткина, Дзержинская, Первомайская, Железнодорожная, Заводская. И ведутся работы по подготовке укладки асфальтобетонной смеси по улице 50 лет Волкесен, 174 метра квадратных. По благоустройству произведен покос трав на площади в сумме 120 гектар. Это несколько раз уже, мы три раза уже косили в этом году. Выполняется уборка закрепленных улиц города. За отчетный период вывезено 541,5 тысяч кубических метров мусора. В среднем еженедельно, еженедельно получается 180 метров кубических. Производится, произведена посадка цветников на клубах цветников города. Подготовлена к третью зона отдыха в районе детского парка. Задорность по кварплате на сегодня составляет 12 миллионов 398 тысяч. Уровень проплат за май составил 85 процентов. Задолженность по зарплате нет. Задолженность бюджета, и субсидии, местный бюджет составляет 738 тысяч. Задолженность... За коммунальные услуги работками нашего предприятия снижена на 19% по теплосети. По остальным, кроме водоснабжения, значит, у нас идет в норме. Текущий с кадров составляет 2,1%, укомплектованность 43%. Ситуацию, еще склалась в тепломережах, ознайомил директор предприятия Александр Плыс. Коммунальное предприятие «Желтого степлосеть» сейчас вступило в самый наверное, тяжелый период года, когда идет подготовка к следующему отопительному сезону. Отопительный сезон прошлого года окончен, средства поступать на предприятие практически перестали. Я уже обращался по этому поводу э, к населению через телевидение. Еще раз обращаюсь, что своевременное начало отопительного периода и качественное его прохождение зависит от всех нас с вами, от тех, кто имеет долги перед предприятием. Эти долги, к сожалению, за последний отопительный период э, выросли почти на 9 миллионов гривен и сейчас на текущий момент составляют 30 миллионов 240 тысяч гривен. Со стороны предприятия ведутся работы. Вы знаете, что у нас есть практически два новых котла. Они уже подготовлены к следующему отопительному сезону. На промплощадке ТЭЦ сейчас ведутся подготовка зданий и сооружений. К сожалению, в связи с очень плохим состоянием крови здания и сооружения на промплощадке ТЭЦ. Он находится, если не в аварийном, то в предаварийном состоянии. Этим летом мы планируем перевести здание и сооружение, которое у нас находится в эксплуатации, в надлежащее состояние. Материалы закуплены, но опять же нужно выполнить большой объем работ. Для этого люди должны работать на пятидневке. За пятидневку нужно платить людям заработную плату соответственно. Для этого нужны деньги. Второй вопрос крайне тяжелый, который будет возникать в сентябре-октябре месяце, это оплата за газ. Как вы все понимаете, выборов в этом году не будет, прикрываться уже нам нечем будет. Говорю так, как оно есть, потому что в последние годы город получал газ накануне выборов. И все это стояло и в четвертом году, и в шестом, и в восьмом, и в девятом, и в десятом. В этом году выборов не будет. Позиция НАК «Нафтогаза» крайне жесткая. Нас уже предупредили, если предприятие не выйдет на 90% уровень расчетов по газу за предыдущий отопительный сезон, период э, газ подаваться не будет. Сейчас у нас э, уровень оплаты 70%. Для того, чтобы выйти на 90% на 1 октября этого года, нам нужно оплатить еще порядка 7,5 миллионов гривен летом. С учетом тех платежей, которые сейчас идут, ну, это, мягко говоря, нереально. Поэтому если жители города хотят, чтобы отопительный сезон начался вовремя, я уже не говорю, там, за выплату заработной платы и все остальное. Предприятия сейчас будут брать кредиты для гарантирования выплаты заработной платы, заканчивается эта работа. Но деньги за газ нужно изыскать. Это 7,5 миллионов гривен. Михайло Барабаш доповів про роботу водоканалу. Процент проплат абонентів комунального підприємства Жовтоводський водоканал станом на 1.06 составляє в бюджеті організації. Проплатили повністю. Комунальні підприємства також. Населення проплатило 88%. І борги заборгованість комунальних підприємств перед предприятием. Желтовский водоканал 3 миллиона 705 тысяч, промысловые и другие предприятия 6 миллионов 200 тысяч и население складывает 7 миллионов 549 тысяч. Общая заборгованность составляет 17,5 миллионов. <свят> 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 За прошедший период с 13 мая по Даний період піднято і перекачано технічної води на міст 730 тисяч метрів кубічних. Питєвої води подано в міст 355 тисяч. Устранено на даний момент 47 поривів. много работаем над этим, то, что трубы с каждым днем стареют. Стараемся применять полиэтиленовые трубы по возможности, но большого диаметра трубопроводы. Вот так и 400-500 тонн такой трубы на данный момент составляет цена 15 тысяч гривен, посчитайте. А диаметр такой трубы в погонном метре не менее 300 килограмм что обходится и как можно работать. Но стараемся по этим вопросам. Отключено потребителей было за неуплату. Это после предупреждений, после всех документов оформления. Оказано услуг по восстановлению частных врезок. Большой объем. Люди стараются восстанавливать, работаем над этим. Выполнили планово-предупредительные ремонты. Это ведутся работы у нас по ремонту насосных агрегатов, сегментных затворов на, на первой насосной станции на Исковском водохранилище. Технологическая площадка отстойников. Большой объем осуществляется. Оплата за потребленную электроэнергию, это на данный момент нашей бить, над чем работаем постоянно. Хотя, Олег Федорович, вы знаете, разница в тарифах позволяет, но решения до настоящего момента нет. По зарплате долгов нету Задолженность по налоговым обязательствам, вы знаете, выполняем и выполняем. За оплата за природный газ 100%. Ну, в общем, сейчас полным ходом идут подготовительные работы к работе в осенне-зимний период. Причем работаем усиленным методом, это работаем по Исковскому водохранилищу, то что это основной наш водозабор, в настоящее время продолжается пропуск воды с Днепра в Карачуны через наше Исковское водохранилище. В настоящее время пропущено более 40 миллионов кубов и будет продолжаться. В общем, еще нам есть над чем работать. То есть у нас полностью вода обновлена. В Исковском водохранилище находится полностью Днепровская вода. Мы работаем. работаем на очистных сооружениях на насосно-фильтровальной станции номер 4. Работаем на очистных сооружениях в Марьяновке, это канализационные очистные. И по всем структурным предприятиям города. Вопрос на настоящее время складывается, над которым необходимо работать, это над вопросами канализации. То, что время идет, идет разрушение, активное разрушение идет колодцы, причем колодцы на самотечных коллекторах. Глубина залегания коллекторов это 5,5-6 метров и более. Есть над чем работать. Ну а так вопросы все, которые всплывают, ставятся, решаем оперативно в установленные сроки.